Дмитрій Корчинський воював в Придністров'ї в 92-му роду на стороні сепаратистів. Посмотрите і послушайте мені часто і дуже багато наших несвідомих громадян закидають, що от я в 1992 році воював Придністров'ї на боці сепаратистів, і це справді так було. Більше того, я вам скажу, що тоді це потрібно було робити. Говорить, я это делал, это надо було делать, и это было правильно. Напомню, Приднестровье было частью Молдавії, и оно сейчас якби как бы, юридично являється частю Молдаві. Дев'яносто другому році Придністрові було одне. Нині Придністров'я зовсім інше. Мушу сказати, що Придністрові дивносторонного року це справді сепаратисти, але що цікаво, що там практично не було комуністів. В керівництві Приднестровья комуністів не було. В другому році повно комуністів було в керівництві України. Блять, ну вот человек выступает за территориальную целостность Украины, да, и говорит, что сепаратизм это хуево, да. И при этом он говорит, что это правильно отделять кусок территории от Молдавии. То есть сепаратизм это плохо, но только когда это от нас отделяется. Когда мы помогаем от кого-то отделиться, то это как бы заебись. Это даже не двойные стандарты, это просто какая-то шизофрения. Блять, мы говорим о нормах международного права, о том, что нельзя посягать на территориальную целостность государством, в том числе и Украины. Мы говорим о том, что нельзя менять границы со времен Второй мировой войны. И тут, в этот же момент, один из самых главных таких патриотических людей в нашей стране, ну в кавычках можно сказать, да, он как бы выступает одновременно и за территориальную целостность, но когда это касается Украины, а про Молдавию почему-то он говорит, то да это нормально отделять Приднестровье. Тогда это было хорошо в 92 году. И послушайте, что там дальше еще. Верховная Рада Приднестровья тогда приняла звернение до Верховной Рады Украины про включение Приднестровья, с проханием про включение Приднестровья до склада Украины. По-моему, чудовая ситуация на то сейчас час была. Ну то есть Приднестровье хотело присоединиться к Украине, а Корчинский Рад, ебать, Ну, то є, вони сейчас це одобряють, он сейчас це вспоминає і говорять, що це все було добре, і тогда ми могли присоїдинити Придністров'я, і вони самі хотіли, ну кравчук не захотів. Ви можете сказати, що як це було погано, от виступати на боці сепаратистів, це значить провокувати, і всяка така херня, братця. Це дуже порочна думка. Що якщо ми не будемо ні на що зазіхати, то ніхто не буде зазіхати на нас. Так ніколи не працює в світі, ніколи не працювало, ніколи не буде так працювати. Зазіхати потрібно чим можна більше. Ну то есть мы сейчас страдаем от того, что проходит да, военная агрессия по отношению к Украине. А Корчинский говорит, ну вы не думайте, что если мы будем такие все хорошие, то на нас никто не будет нападать. И мы тоже имеем право так делать, если это в, как бы в наших интересах. То есть смотрите, Россия считает, что ничего страшного нет в том, чтобы как бы отщеплять куски от других территорий, от других государств. Да? И Корчинский говорит, что в этом нет ничего плохого. А в чем разница тогда? А все как обычно, разница только в том, что когда это не в наших интересах, тогда это плохо, а когда в наших интересах, тогда хорошо и поебать на целостность там Молдавии и любого другого.